участник проекта «Шаг со звездой» Владыка. Вот, знаете, первый вопрос, наверное, все вам его задают. Это очень такое сценическое, красивое имя. Я первый раз его вообще слышу вот в этой среде, именно в поп-среде. Почему вы вдруг решили, вот вы вдруг проснулись в какой-то момент, да, почувствовали, что вы Владыка, да? Почему вы решили взять такое сценическое имя? Нет, меня так называли с детства, на работе, дома, и поэтому это как-то прилипло ко мне с детства, и вот по сей день я Владыка. То есть это еще до того, как вы начали писать песни, вас так стали называть? Но, может быть, у вас что-то было такое, царственный характер, какие-то повадки проявлялись вот уже такие, может быть, с детства? Нет, на самом деле я очень скромный человек в жизни, и дома тоже очень скромный человек. Но вот почему-то меня зовут Влад, и поэтому меня называют Владыка. А, так вот вы бы так сразу и сказали. Хорошо, Влад. А вы песни давно пишете? Как давно вы вообще почувствовали себе такую потребность? Да, ну я пишу, стал записывать уже год, а до этого просто писал стихи и, как обычно, в шкаф. А после уже начал делать песни. А конкурс «Наш проект» — это первый ваш конкурсный проект? Или вы уже принимали участие до этого где-то? Да, я принимал участие в муззаводе, в кастинге на РУ-ТВ и вот сейчас здесь. Именно с авторскими песнями? Да. И какую песню вы подарите нам сегодня? Я подарю сегодня новую песню, которая называется «Девочка с глазами синего льда». То есть вас привела на наш проект именно ваша новая песня, вы решили ее нам показать? Да, да, все верно. Ну хорошо, тогда постарайтесь удивить наших девочек, наших членов жюри и несколько слов для участников конкурса. Самое главное — быть собой и верить в себя. Всех целую и обнимаю. Спасибо. Спасибо от вас. Пожелание верить в себя воспринимается по-особенному. Спасибо, успехов вам. Девочка с глазами синего льда, почему-то тянет нить, сводит с ума. Девочка с глазами синего льда, любит быть одна, любит быть одна, любит быть. Девочка с глазами синего льда, почему-то тянет нить, сводит с ума. Девочка с глазами синего льда, любит быть одна, любит быть одна, любит быть. Разбегаемся, чтобы жить. Подаю дождем, чтобы не сгореть. Выпускаю дым в твои глаза. Ты хотела все, но осталась одна. Девочка с глазами синего льда, почему-то тянет не сводит с ума. Девочка с глазами синего льда, любит быть одна, любит быть одна, любит быть. Девочка с глазами синего льда, почему-то тянет не сводит с ума. Девочка с глазами синего льда, любит быть одна, любит быть одна, любит быть.